Добрый день! Вас приветствует компания «Экодом». Меня зовут Сергей, и сегодня я проведу обзор одной из самых уникальных новостроек южного берега Крыма. Это жилой комплекс Ласточкино. Вы видите его у меня за спиной. Итак, пойдемте смотреть. Комплекс находится в 6 километрах от Ялты, а также в 500 метрах до визитной карточки Крыма, замка Ласточкино гнездо, которым вы сможете любоваться из окон ваших будущих квартир. Особенность расположения дома дает вам панорамный вид на море уже с первого этажа. Соответственно, покупая даже экономные варианты квартир, вы будете наслаждаться вот этим шикарным. Квартира начинается в прихожей, где вы можете разместить шкаф для одежды и обуви. Справа находится ванная комната, 4 квадратных метра. По северной стене вы можете разместить кухонную стенку, остальную площадь превратить в зону отдыха, где большое панорамное окно даст вам хорошее освещение днем. Теперь мы переходим в самую интересную часть квартиры, это открытая лоджия 7 квадратных метров с видом на море и Ласточкино гнездо. Здесь вы можете пить чай, дышать свежим морским воздухом и наслаждаться этим прекрасным видом. Справа от входа квартиры находится ванная комната 4 квадратных метра. А немного дальше можно разместить кухонную стенку. Остальную площадь можно превратить в зону отдыха. Большое панорамное окно даст хорошее освещение днем. Вашим главным местом досуга станет большая терраса 8 квадратных метров с видом на море и Ласточкино гнездо. Здесь вы можете наслаждаться шикарным видом, вдыхать морской воздух и пить чай. Квартиры северной стороны выходят на лесопарковую зону заповедника с возвышающейся над ней горой Айпетри, которую вы также сможете увидеть с любого этажа. Также эта сторона привлекательна отсутствием шума от дороги, а также квартиры с видом на Айпетри меньше подвержены попаданию прямых солнечных лучей. Поэтому вы получите приятный прохладный воздух с запахом можжевеловых и сосновых насаждений. Квартиры северной стороны от 33 до 37 квадратных метров имеют практически идентичную площадь. Но стоимость квадратного метра в среднем на 25% ниже квартир южной стороны. Соответственно, даже тем людям, у которых небольшой бюджет, будет интересно приобрести квартиру в этом комплексе. Каждый покупатель, выбирая квартиру, обращает внимание не только на квадратные метры и видовые характеристики. Ему важно знать, какая на территории комплекса будет инфраструктура. Поэтому я решил вам продемонстрировать, как наш дом выгодно отличается от других. Значит, корпус А, цокольный этаж. Вот здесь у нас будет находиться солярий, где вы сможете получить хороший загар даже зимой. Здесь будет находиться тренажерный зал, где вы сможете круглогодично поддерживать хорошую форму. Здесь у нас будет зона барбекю, где вы сможете гулять с детьми, наслаждаться природой и проводить хорошее время на свежем воздухе. У тех инвесторов, которые уже приобрели квартиру, как минимум уже есть по одному автомобилю. Поэтому вопрос парка мест очень актуален. Мы этот вопрос решили следующим образом. Во-первых, мы организовали площадку, на которой вы сможете припарковать автомобиль, не оплачивая никаких средств. Таких паркомест будет в районе 30-40. Но самое главное, у вас есть возможность приобрести паркоместа в собственность. Между корпусом Б и корпусом А будет построен двухэтажный комплекс, в котором будет 26 паркомест, любой из которых вы сможете выкупить в собственность. А наверху этого комплекса будет зона отдыха, где вы сможете наслаждаться видом на Ласточкино гнездо, пить чай и хорошо проводить время. Немаловажным фактором при выборе квартиры является доступность до магазинов, где человек сможет приобрести товары первой необходимости. Мы это тоже предусмотрели. На территории цокольного этажа корпуса Б будет находиться магазинчик, в котором вы сможете все это приобрести, то есть вам не нужно никуда выходить, все будет здесь. Могу еще добавить, что каждая квартира будет подключена к сети интернет и кабельному телевидению. Поэтому, как видите, наш дом оснащен всей современной инфраструктурой, и вы сможете комфортно здесь отдыхать и получать удовольствие.